божественное пенальти. Многие лета выращивал Господь свою любовь в моей душе. Одним солнечным летним утром пригласил меня на футбол, хоть я и равнодушна к этому виду спорта, да и ко спорту вообще. Решила пойти за компанию, ну и чтоб не огорчать и порадовать другого. В какой-то момент матча судья назначил пенальти в ворота одной из команд. Гол пронеслось над всеми трибунами. Я тоже влила свой голос в этот гул всеобщего ликования. И в тот же момент почувствовала, как что-то вырвалось из моей груди. Мощным фаерболом Господь забросил свою любовь в твои ворота. А и Господь, оказывается, футболист в душе. Божественное пенальти.